Я чувствую, как оно вибрирует подо мной. Вы знаете, что я очень люблю игровые кресла, я очень много их видел, но такого я реально еще не видел. Смотрите, у TT Sports, у Thermaltake были свои кресла уже до этого, да, то есть обычные, как бы очень похожие на все остальные, но теперь я сижу на двух прототипах. Вроде бы как бы все понятно, ну, ничего необычного в них нет. RGB, больше RGB, реально. Это пока только вот реально прототипчик, но вот это тканевый экран. Тканевый RGB экран, и я так понимаю, что вы сможете выставлять либо со смартфона, либо с компа, ну, все, что нужно. То есть, по сути, кому надо? Это надо компании Thermaltake, потому что они посадят сюда свою команду, а здесь можно выводить что угодно. Ну или там для зрителей, знаете, на чемпионатах. Но это как я вижу пока что применение. Можно просто свои логотипы, что угодно туда пихать. Самое важное кресло в игровой индустрии, которое когда-либо существовало. Знаете почему? Потому что ты на него садишься, а внутри 2 или 4 вентилятора. 4. А внутри 4 вентилятора, которые охлаждают твой горящий пердак. Незабываемое ощущение, реально, ну, прохладненько. То есть ты такой встаешь, и у тебя холодно, и ты спокоен, и ты можешь снова играть. Вообще просто нон-стоп гейминг, я вам говорю, это офигенно. Такие два прототипа, конечно, у них еще есть обычные кресла, но это все прикольные, крутые кресла, смотрите, то есть это действительно прикольные штуки. Я за то, чтобы такое появлялось, потому что я за все новое, за развитие технологий и вообще люблю эти штуки. Подписывайтесь на канал, если вы тоже любите такие штуки. Не забывайте ставить лайки и не пропустите другие видео. Пока!